Привет, Майк! Новый причал будет отличным! Что такое? О, нет! Пожар! Нам нужна помощь! Маверик, на помощь! Остров в огне! Скорее в путь! Пожар распространяется! Майк попал в ловушку! Поехали! Макс, на острове пожар, ты поможешь его потушить? Эй, смотрите, там Мия! Мия, нам нужна твоя помощь! Ты отвезешь Макса на остров? Потрясающе! Отличная работа, Мия! Скорее, не теряем времени! Вперед, друзья! О, нет! Зыбучие пески! Мия, взлетай! Ой-ой-ой! Тяни, Макс! Ух ты, отличная работа, друзья! Ладно, теперь давайте потушим пожар. Скорее! Используй бронспойт, Макс! Здорово, Мия! Туши водой из ведра! У вас получилось! Вы все потушили! Babibadra,
Прекрасная работа! Вы спасли остров. И причал выглядит великолепно. До новых встреч, друзья! Привет, ребята! Наслаждаетесь видом? О, вы хотите устроить гонку в горах? Выглядит очень опасно. Ну что же, готовьтесь, ребята. Удачи вам обоим. Готовы? Вперед! Не делай этого, Марти! Это нечестный прием! Мо, ты поранишься! Остановитесь, ребята! Берегись! Не будь так уверен в себе, Марти! Ты в порядке, Марти? Даже несмотря на то, что ты монстр-трак, тебе потребуется помощь тут. Мо, присмотри за Марти. Маверик знает, что делать. Здравствуй, Маверик. Выглядишь как настоящий пират. Что ты там высматриваешь? Вид отсюда просто потрясающий. Маверик, нужно спускаться. Ты кое-кому нужен. Ты знаешь, что нужно делать, Маверик. Привет, Миранда! Чем занята? Наводишь в городе красоту, да? Марти и Мо гонялись в горах, и Марти попал в аварию. Ты можешь поехать к нему с лекарствами и помочь? Направляемся в горы! Ты готова забраться туда, Миранда? Миранда! Миранда! Ты где? Маверик, может быть, вам стоит немного отдохнуть? Ладно, но мы не можем оставаться здесь долго. Марти нужна наша помощь. Отлично, поехали! А вот и Маверик с Мирандой.
Маверик, ты не мог бы привезти специальный спрей из кузова Миранды, чтобы починить капот Марти? Закрывай глаза, Марти. Миранда будет использовать спрей. Распыляй и на бампер тоже. Должно сработать. Потрясающе! Кажется, тебя еще лихорадит. Миранда, у тебя есть еще что-нибудь? Отличная работа! Как чувствуешь себя, Марти? Какое облегчение! Спасибо, что нарисовала ее, Миранда. Она точно пригодится? Итак, ребята, вы готовы? Вперед! Привет, ребята! А я и не знал, что вы так хорошо играете в волейбол. Правда, я не уверен, честно ли играть вдвоем против одного. Не злитесь, я просто шучу. Ой, какой бросок! Упс, мяч улетел. Ох, как же там темно. Как же нам найти мяч? Точно, фары. Почему я об этом не подумал? А на чем это он лежит? Карта сокровищ? Ух ты! Но как мы их найдем? Замечательная мысль. Маверик поможет нам найти эти сокровища. Привет, Маверик. У нас есть для тебя задачка. Ты не поможешь нам разобраться в карте сокровищ? Потрясающе! Поехали! Привет, Малькольм. Здравствуй, Миранда. Как жаль, что у тебя спустило колесо. Малькольм, когда закончишь, ты не мог бы присоединиться к поискам? Мы ищем закопанные сокровища. Чудесно. Ты тоже хочешь поехать? Ну, конечно, чем нас больше, тем веселей. Отличная работа! Поехали! Сюда! Эй, ребята, не нужно ссориться. Не только Маверик приехал помочь. Миранда и Малькольм тоже будут участвовать. Итак, как вы думаете, куда ведет эта карта? Ты прав, кажется, нам нужно ехать на ферму к Майку. Отлично, поехали проверим. Эй, Майк, ты не поверишь, но карта сокровищ привела нас на твою ферму. Ничего, если мы поищем в твоем амбаре.
Конечно, ты тоже можешь присоединиться. Мы на месте, друзья. Смотрите-ка, секретная дверь. Может быть, следующая подсказка будет там? Что ты увидела, Миранда? Ага, это оно? А что это вообще такое? А, теперь я вижу. Это же вершина горы. Поехали! Мы уже так близко. Я не вижу сокровища, ребята. Но закат действительно прекрасен. Вы думаете, что сокровища — это время, проведенное вот так вместе с друзьями? Ах, как это мило, Маверик! Что это? Вы что-то нашли? Скорее, покажите! Ого, как оно блестит! Ух ты! Настоящее сокровище! Какое приключение! Я так рад, что мы его нашли все вместе! До новых встреч, друзья! Эй, Миранда! Прекрасный день для морской прогулки, не так ли? Что такое? Ты что-то забыла? Ты не можешь мне сказать? А теперь мне очень любопытно. Привет, Маверик! Миранде нужна твоя помощь. Она хочет устроить охоту на предметы для празднования Дня Отца. Думаю, ты можешь собрать несколько монстр-траков для этого занятия. Что ж, встретимся тут, Миранда. Эй, а почему ты решила устроить охоту на предметы именно в День Отца? Это секрет? Как интересно! Кого ты ищешь? Марти, Майло и Митча? Будет вечеринка! Миранда придумала для вас игру «Охота на предметы». Вам нужно найти удочку, футбольный мяч и телескоп.
Эй, это мои самые любимые вещи. Я не расслышал. Это опять какой-то секрет. Вы готовы? Тогда вперед! Эй, Маверик, почему ты участвуешь в этой охоте? Не понимаю. Но почему ты мне не скажешь? Марти, ты можешь мне сказать, почему собираешь эти вещи? Ты тоже поклялся не говорить? Ну ладно. Эй, ребята, почему вы... Ой. Хорошо, сложим все в сундук. Это все мне? Так вот, в чем был секрет. Это подарок на День Отца. Как мило! Это мои самые любимые вещи. Что ж, спасибо вам, ребята. Нужно подумать, с чем я буду играть сначала. Телескоп? Нет, пойду на рыбалку. Или...